We'll <laughs> утро, друзья. А нас пришли проводить в отпуск наши старые друзья. Окей, Бен, привет. Всем привет, привет, привет. Короче, всем привет, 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 привет. Ребятки, давно с вами не виделись. Ну, все знают, что мы с вами давно знакомы уже, очень-очень да, да. даже давно. Вы уже приходили к нам в студию. Давно с вами не виделись, где вы последний раз выступали, что делали. Ходят слухи, что вы были замечены в центре города на какой-то интересной тусовке. Что это было? Да. Открытие джаз-фестиваля, вообще три дня он был. Ну, это что касается всего фестиваля, мы выступали в первый день. Uh -huh. вот. Ну, джазовый фестиваль, это как бы джаз, мы, не совсем джаз у нас был, а более, мы сейчас что-нибудь попробуем изобразить из того, что было uh -huh. там, да. Вот, но это попозже. Ну, в принципе, очень довольны, приятно было, и насколько нам это виделось... Наверное, и ты там, по-моему, присутствовал, насколько ну, я так помню. Пробегал, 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 да, пробегал. ну, потому что там со сцены на Михайловской видно все мне, естественно. Поэтому, и всех. Вот. Ну, ну, меня ну... сложно заметить, Нет, сложно не заметить. И, в общем, мы довольны. люди, слушатели, которые были там, вроде как, тоже довольны. Вы, типа, как хедлайнеры, вначале открывали полностью все это, получается? Ну, мы закрывали первый день. Вы первый день закрывали? Немножко дождь там помог растосовать некоторые моменты, потому что хороший ливень, площадка открытая, поэтому не очень так настроение сразу было, как нужно. Но Будет. все равно не мешало потанцевать? Не мешало, конечно, не мешало. Вообще приятно выступать в своем родном городе. Прекрасно. Да, замечательно. Вопрос номер два. Правда, что у него всегда в саксофоне есть бутерброды какие-то? <смешно> там к бутерброду еще кое-что а, тоже есть. А, там еще куча всего есть. <смешно> да, там оно все, что можно поместить, там у него все Все с собой. понятно. Это удивлен, как вы тут 6 утра что-то репетируете, играете, мы, мы все сонные <смешно> ходим, а у вас тут так же и интересно. Да. А, что вы планируете на лето? Куда-нибудь поехать? Есть какие-то поездки или вы будете все в работе? Да, на лето. А вот буквально скоро едем на Ивана Купала. О, а где, где 5 будет? числа. Мы едем э, в сторону, Малинский район. не Меринке. Нет, не, то Ружинский район. Ага. А мы будем 5-го в Малинском районе. Буки. А, это Купацкие росы, да? Наверное? Нет. Купацкие нет. росы это на Мэринсе, а, да, А ага. да. мы едем, это вот. Буки. Тоже будет фестиваль, тоже э, вся Житомирская область, я так думаю, должна съехаться. Но мы уже знаем, что будут и. Ну, будут, короче, в общем. Лю да. Люди будут. Будут, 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 да. Мы. Там будем обслуживать некоторые моменты. Там Интересно. Со звуками, со а, делами, да. Друзья, будут люди, и вы тоже приходите. Почему бы нет? Да будет куча палаток. То есть если кому-то надо переночевать, обращайтесь. Окей, Бенд, порешай. Друзья, слушаем дальше музыку. Хватит говорить, будем играть. Да. Поехали. Игорь, солист. С Бутербродами, поехали.